В Житомирі відбулось засідання оперативного штабу щодо підготовки до опалювального сезону. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин, який відповідає за підготовку міста до зими, розповідає Житомир, поки відстає від планового графіку. Сьогодні застає перше засідання штабу по підготовці до зими, От якому я приймав участь. если мы берем жилой сектор, это то, что в первую очередь интересует житомирян, то ситуация достаточно плачевная. Если мы говорим о том, что Ивана готов, жилой сектор готов к отопительному сезону на 90-95%, то то у нас э, большинство ЖЕКов готовы на в лучшем случае на 50 процентов, некоторые и, и того меньше. Если мы говорим про ЖБК, фактически э, готовность нулевая. Не, это не говорит о том, что на самом деле физически они готовы, но в плане оформления документов что даст возможность запустить тепло в домах. На данный момент документы не готовы. В основном это те моменты, которые связаны с отсутствием или отказом рядом ведомств отопления жилого жилищного сектора теплом. Но эти вопросы рабочие. Мы должны все сделать для того, чтобы люди, которые проживают в этих домах, получили тепло вовремя. Сергей Сухомлин каже, уже вынесены первые кроки в подготовке до опаливального сезона. План работы намечен. У нас необходимо до первого октября подготовить полностью город к зиме. Я ставлю для себя сроки раньше. Это сделать не необходимо сделать раньше, и я думаю, что мы справимся с этой задачей. В данный момент лучшая работа – это непосредственно выезжать на предприятия, на коммунальные предприятия, выезжать на котельные, выезжать по жекам и самому лично контролировать проведение подготовительных работ к отопительному сезону. За словами Сергея Сухомлина, уже с завтрашнего дня он особисто проводит ему проверки коммунальных предприятий та контролюватиме підготовку Житомира до зими.